Я и спрашиваю. разный порядок. То есть в основу стратегии лягут те э, результаты, которые Но мы... Проведенного при... аудита с выставками. Это правильно? Цель да? такая. Правильно. Так вот, в каждом из этих, это самое, э, значит, аудиторы или специалисты, которые этим занимаются, они, э, значит, пишут о своих выставках и своих рекомендациях. Для этого они туда поставлены. Если на сегодняшний момент э, в том виде аудит, который... Э, был предложен, он говорит только об одном. Значит, посмотрели, установили, подпись не та, дата не та и, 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 и так далее. А дальше все идет на усмотрение руководителя. Хочет руководитель, дает дальше ход. Не хочет руководитель, не дает ход. Теперь мы говорим, если это ложится в основу стратегии, значит, мы пишем о том, что в стратегии реформирования мы бы хотели видеть, Визначення напрямків роботи підприємств та їх оптимізації. взаємовідносини між власниками майна територіальної громади Полтавської області, засновником комунальних підприємств Полтавської ОДА, державним регулятором, обіцятельно в цій галузі, це та безпосередньо виконавцем послуг в серії ЖКХ. Визначити порядок управління безгосподарними інженерними мережами, якими користуються підприємства, та управління внутрішньобудинковими інженерними мережами. Альтернативні види палива, в тому числі отримання природного газу, на е, занадані адміністративні послуги, дозволу, ліцензії і таке інше для нафтогазових докупних компаній, які проводять свою господарську діяльність, в тому числі на території Полтавської області. Е, Об'яснюю, Полтавська область е, по-моєму, порядка 60% добичі газу. І коли... Немножко не так. схід мільярдів, а в Україні близько 20%. 22. нас 60. <Hoo Ash well> so ну насколько я помню 60 газа, 40 нефти у нас было. Даже если я ошибся, это не настолько принципиально. Но часть налогов и часть Э затрат на лицензии и все остальное, мы могли бы получать себестоимость... Себесто... Я, я с вами более двумя руками собраться, вот. но, но Это не может отдать... входить в, именно в задачу по этим предприятиям. Я... Дело не в этом. Мы говорим... Понимаете? Тут... Мы... Говорите, мы говорим про да, стратегию. Мы, мы... мы же на конечный результат и работаем. И и да? да. да. То есть, есть мы да. говорим о том, что те э -э -э работы, которые были проведены... Это само, они должны лечь в основу э, стратегии. Раз. Одно из направлений эстр... развития стратегии мы говорим о том, что возможно э, вести разговор, а это и на законодательном э, уровне, и на юридическом уровне, с тем, чтобы нам не деньгами платили за какие-то наши услуги, а себестоимостью газа, вот и все. И этот газ по себестоимости пускать э, для целей. Полтавской. жителей Полтавской области для бытовых целей для удешевления для чего угодно а вот вот о чем для идет речь устала, да а вот дальше альтернативные схемы упания житлового фонда то есть житловый фонд тоже значит учитывая 41 статью конституции украины собственник квартиры имеет право и защищенная конституции на владение, коррестование, то распоряджение властным ином То есть властные квартиры имеют право обрати в оконации коммунальных послуг, вот, обрати схему опалення. Какая эта схема будет? Вопрос другой. Мы писали о том, что в технической части, о том, что их должно быть какое-то... Это же собственность на квартирной. По... Да. Но не... Ну, Оно будет влиять один другого. Значит, на другого. Сего, на, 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 на сегодняшний момент, честно говоря, мне очень странно это смотреть, если все новостройки, которые идут, имеющие индивидуальное отопление, и никто не говорит, как влияет. Один человек топит, другой человек не топит. Но тем не менее, соседи между собой не пьют физиономию за, означает, за то, что кто-то больше, кто-то меньше. С Весь дом переводим, да. Если часть останется на централизованном, Значит, а часть останется на информации, это не допустим. Не решение. Любую техническую проблему можно решить. Совершенно Было бы желание. Вот. И, и, э, и в зависимости от того, э, сама, э, как это будет решаться, людям нужно дать э, можливость, э, можливость. Э, да. решать. Так или по-другому. И люди должны решить. Не вы должны решить, как им будет хорошо. А люди для себя должны решить, а вы им в этом должны помочь. Минуту. До, до пол, до конца, Но тем, мешает, да, да, полную мысли теряются. Да Но ну, нет, вам за что не поговорить? Поэтому мы содержим 30 юристов, которые О, были на теплоэнерго и которые судились с людьми. Которые... Всех тех работ, развития стратегии, реформирования, мы видим в том, что это бюджетные средства. Классные кошты предприемств, кошты, заложены предприемствами, это гранты, пороговицы, не паперы, кошты громадян. Есть программы, есть специалисты, которые могут в этом помочь, была бы воля Божья решать эти вопросы. Вот. Механизм есть, механизм отработан. В ряде областей он уже даже в Украине опробирован. Вот, поэтому в этом есть только техническая Проблема и желание значит, руководства воспользоваться этим опытом. Дальше. Программы энергосбережения. Это заходы еще до стимулирования до участия в этих программах. Перерахунок тарифов и такие інше. На сегодняшний момент значит, всех призывают о том, чтобы значит, занимались энергоэффективностью, утепляли фасады и все остальное. Но эти работы и эти затраты, никак не влияет на тариф, который споживатель после этого платит. А он должен влиять. И это должны быть разработаны соответствующие программы лояльности и... Э, сама... Я этот вопрос доложу вам. Мы инициативу у нас в министерстве. Департамент, так сказать, Кушнеров департамент жителей деятельности заболеваний я говорю, что у нас есть ситуация, что, ну, допустим, не все дома имеют горизонтальную э, систему отопления. И не каждый дом может иметь э, ну, э, счетчики обе засобов, обеих коммерциальных Сейчас, Они категорически против. К понимаете, сожалению. Но будем работать. Понимаете, дело в том, что... Значит, э, это э, те вопросы, которые выставляет громада. Громад, да Все-таки Полтавская область ⁇ это одна из э, 25 областей. Если она будет э, инициировать э, эти решения, и э, я думаю, что эти проблемы, они системные по всей Украине могут быть, к ним могут присоединиться и члены. И если этот вопрос будет поднят, им будут э, э, решать. Не Гулана, а Смотрите. У нас меня. есть депутаты, у нас есть группа патриотов Украины в Верховной Раде Украины что и так далее и тому подобное. Мне предложение такое сделать. Вот эта часть, она должна быть выписана. Вот мы говорим, что они по таким-то, по трем направлениям. Экономично, юридично, технологично, например, проводится аудит. Без пытаний. А результаты аудита проведения должны даться с рекомендациями которые бы вызначили стратегическое формирование, реформирование галлюцинации за следующими направлениями. И определяем на базе вот этой, те направления, которые мы можем будем... видеть. Ну, если я, это я, если, такой, если вы увидели это, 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 это результаты это проведенной работы, это Не, вот, но, вот это, это будет, оно, Понимаете, мы сейчас определяем задание, собственно, что такое перечень питания это задание на аудит и результаты. И вот результаты мы говорим, что это экономично, например, юридично, технологично. Мы, и что мы хотим с этого? Вот они провели, они дают выставки. И по выставке мы просим, ребята, дайте нам выставки и рекомендации по стратегии реформования в области за следующими направлениями. И определяем эти направления. Я с вами это нормально. Я с вами могу согласиться только если значит, это разбить на этапы. Первый этап. Мы проводим значит, анализ работы предприятий. На основании этого анализа приводятся определенные значит, выставки собственниками. Что идем, куда идем ну, да, и как. Правильно. И вторым этапом, уже после того, как будет четко понятие об этих предприятиях, о их предназначении, о их системе... Что это... Это понятно, да. тут понятно, тут о работе. Нет, значит, и направление работе, это самое для меня непонятно. Для меня непонятно, почему значит, каждое из этих предприятий имеет свою абонентную службу. Вот, и которая играет довольно существенную роль в тарифе. Вот для меня непонятно. 80% абонентов, что теплоэнерго, что водоканалы, это одни и те же э, специалисты, э, одни и те же потребители, одни и те же плательщики. И если они не платят за одно, они не платят и за другое, или наоборот э, платят, я и все остальное. Если мы говорим о тарифах, я бы, честно говоря, для теплоэнерго и водоканала оставил бы только функцию, это самое, варить, мести, копать и все остальное, техническую функцию. А функцию юридическую и экономическую я бы объединял в одну абонентную службу, пусть это будет коммунальное предприятие, пусть это будет какое угодно. С тем, чтобы сколько у нас коммунальных предприятий создает база данных, держит айтишников, технику и все остальное. Можно было создать этот один центр и пользоваться его услугами для всех и содержаться за одним бюджетом. И мы бы тем самым довольно-таки серьезно сократили бы тот тариф, который есть на сегодня только реорганизацией, даже не изменением стоимости и количества газа. И оно бы незалежно было. Вот. Да, поэтому значит, занимались... Это, минуточку, предприятие, которое бы определяло бы тариф или... Не, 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 это, это, это предприятие, которое бы создало бы базу данных, это самое абонентов которая бы четко видела бы всех, значит, абонентов, которые есть, и проводила бы с ними взаиморасчеты. То есть, тариф им спускается, областной тариф, точно а так же... А как же они делают взаиморасчеты за газ, за электроэнергию, за тех, кто обслуживает вот это? По, значит, по поручению. Схему эту можно говорить, это самое, по-разному. Они бы могли собирать эти деньги и отсылать э, это само, по поручению теплоэнерго или кому-то проводить и взаиморасчеты как э, по, э, по, доверенности. Поручено такое-то количество отправить в Полтава. Платежку отправили да, в Полтавгаз. Все. Э, то есть Может, эту, эту, с, эту, схему можно э, реализовать. Э, реализовать и выписать. Вы посмотрите, не, не будем далеко ходить. Приватбанк э, имел 25 региональных отделений, он их все э, то самое, забрал, у них право юридического лица, создал колл-центр в Днепропетровске, и все взаиморасчеты, все проходит исключительно там. А здесь только лишь э, решаются текущие... Э, ну, там опыт. финансовая сторона, а здесь техническая. Техническую сторону. А те, кто будет котелька слу, сидеть... Это уже другое дело. А у них как... Нет, другое дело. А зачем они будут работать? Будут просить значит, у этого центра... Нет, не они, да. они, да. они, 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 не они... Тогда вы они, не сможете они, свои зарплаты накручивать, а будут не должны, зарплаты Они, они не должны выставить. ничего просить. У них должны быть четкие юридические договора права и обязанности Прозрачные. от всех и вся и вот эта абонентная служба она должна полностью это самое, из тех собранных денег которые есть она должна обеспечить техническую программу в эту техническую программу входит заработная плата размер ремонта мы разглядываем все питания даем еще такой значит вопрос я обратил внимание на докладную записку главного инженера теплоэнерго. В прошлом году значит, на, ремонт, на ремонтные нужды предприятием потрачено 30 миллионов гривен. Значит, в балансе предприятия стоимость основных средств обозначена как 196 или 168 миллионов гривен. То есть получается, что такими темпами предприятие за 5 лет может полностью обновить весь парк, если это правильно. Вот. Поэтому, 150 миллионов 161 ссылку 108, чтобы обновить надо 300 миллионов я, вот. говорю о балансе. я говорю о балансе предприятия значит баланс предприятия это самое, он может быть с точки зрения бухгалтерского учета, значит, он адекватный сделаем, но, но с точки зрения рыночной я стоимости признаю, давайте сделаем так, мы сейчас на этом этапе обозначаем аудит так вот Три направления прекрасно. Мы обозначаем аудит, обозначаем те вопросы, которые, единственное, технологические мы дополняем вот, более расширенно. И э, теперь сейчас давайте с вами определимся. В этом аудите определяем, э, что мы хотим, или как вы предложили, вторым этапом. я считаю, что результат нашей работы должен быть следующим. Если, ну, как на меня, мне бы хотелось с тем, чтобы была нашими учениками принята концепция, прежде всего, целостная, ради чего мы куда идем, чтобы это не была работа ради работы. Нет, ну, вот. Это понятно. Значит, это вот, это выбросить деньги, чтобы потом да. ничего не иметь. Вот когда мы определим, определим концепцию, мы тогда говорим, что первый этап это проведение конкурса. Мы говорим, значит, о по выбору как, компании. Будет да. проводить Значит, аудит. я думаю, что здесь может, здесь одна организация, наверное, вряд ли сработает, потому что экономический и юридический блок это два разных блока. на и... Еще и техническая часть. Техническая часть это третий блок. То есть это самое. Я думаю, что. Не, кто... ну, минуточку. Мы вот эта организация, которая проводит аудит, она брать своим подрядчиком себе начать еще определяться. Э, еще раз... задачи а определяться. Значит, уважаемые коллеги ну, да. значит, в международной практике существуют вопрос значит аудитор у него есть ряд направлений там десяток направлений но если он хоть одно направление берет на предприятие он остальные направления не берет и не берет даже субподрядчиков по одной простой причине с тем чтобы не было контроля взаимосвязи чтобы эти люди должны работать абсолютно Неупыречны. Поэтому они не должны быть, это самое, значит, связаны. Вот тут, понимаете, тут они... и финансовый блок зависит и от для а этого адреса, для, для, для этого есть рабочая комиссия, где вы вот также садятся и приводят одно к другому. И похожевальная эта комиссия может давать общий какой-то документ. Но это не должен быть один директор, который должен сказать: ты нарой, а ты не рой, или наоборот это самое. Мне кажется, что это было бы ну, да нет, ну это, если это было бы стоит, Такая это практика, незалежный, как, как он будет годовать ты рой не рой, он, он незалежный. ему поставление. Вы, вы, вы же под прекрасно, вы же, каким, прекрасно вы же прекрасно понимаете уровень незалежности зависит да. от репутации и уровня оплаты. Поэтому э, так, само... вот таким же успехом вот и стартовый, и второй, и третий тоже будет не... Так, ну ладно. это финансовый выбор... Э, дело, дело в том, что вы думаете о том, что э, проведя аудит юридически будет бонус? Нет, это будет все равно этим предприятием э, значит, принято э, решение. И я думаю о том, что, во-первых, это могут быть и разные сроки, разные э, выполнения. Мне кажется, что это должны все-таки делать разные люди. И мы можем себе позволить, во-первых, бюджету будет легче оплачивать этапности э, тех или иных э, значит, работы и так далее. И результаты могут быть лучше. И э, каждый э, специалист придет не заангажированный со стороны. И у нас есть э, предложение, вот тут мы написали, что Для юридичного і економічного блоку, значит, конкурс відбору компаній, які будуть залучені для перевірки, Я читал, 에, давай, саме, відпору, да. репутація, досвід роботи не менше п'яти років. Ком, і самое главное, компанії, зареєстровані в інших містах, та такі, що не спри, співпрацювали з підприємствами та департаментами. Только так. Только так, так. Все узгоджено. Только Дополнение Вон да, конкурсная основа вы выбирает. Э, это, До. это, и, это, Batman, есть это, вы мне дали. Я только так. Выбирается на конкурсной основе, которая не предп... никогда а, не вам разумело? С предприятием. сейчас проводило проводиловку и направляем а. головку. Так я разумею? Да, ну. это единственное, что имеет. надо переформатировать в том разрезе, что вот второй этап разбить по этапам, я предлагаю разбить по этапам ну это самое, здесь оно будет более яснее, потому здесь что же, выставки, в, в, вопрос, все, оно, это сама при проводительной записке мы можем написать о том, что предлагаем значит, эту работу разбить на этапы, первый этап подбор специалистов <как> по проведению значит, проверки оптимизации работы в трех направлениях, второй этап значит, на основании Значит, рекомендации этих специалистов, разработать и утвердить концепцию реформирования Да, ну, все, пояснили, да. Давайте тогда сегодня к концу дня мы с вами состыкуемся или утром. <как> давайте Возьмем завтра бумага, утром, утром, потому что, что у меня три 3 часа похорон. Я...